Если мы так близко к полюсу, со дня на день увидим землю короля Уильяма. Картограф нашелся. Мистер Фар показал мне на карте. Проплывем землю короля Уильяма, доберемся до побережья, а те земли уже есть на карте. Здравствуй. Эта тварь выла всю ночь. Заболела или учуяла что? Он на палубе каждую ночь. Так что я бы назвал его караульным. Ну, не знаю. Тогда он старший матрос или солдат. Но его не пускают на шканцы. Значит, он по меньшей мере младший офицер. Так? А некоторые ночи он проводит у офицеров. Младшие офицеры не ночуют на корме. Получается, он вхож в кают-компанию? Кто же он такой? Старпом? Лейтенант? Мы все еще обсуждаем собаку? И все же задумайтесь об этом. У собаки ранг выше, чем у человека. Кто кому подчиняется? Он корабельный пес. Пора смириться. Янг? Дэвид? Дэвид! Дэвид, доктора, сейчас же! Скорей! Переверни его. Сэр, мы дали парню Доверов порошок. Спазмы утихли, сейчас он, наконец, отдыхает. Но у него кровяные сгустки в стуле, переваренная кровь, кровотечение выше толстой кишки. Красочное описание. Это цинга? Пока ничто на это не указывает, но я не могу ее исключить. Однако, если нужно предположить, я бы сказал, что у пациента чехотка. Она не всегда поражает легкие. Пусть его осмотрит доктор Стэнли. Возможно, распознает что-то еще. Я пошлю за ним шлюпку. Нет, незачем. Мы возьмем его с собой. Янга? В его положении? Да. Укутайте его хорошенько и приготовьте шлюпку. Я бы не стал его тревожить, сэр. По правде сказать, я не знаю, сколько духу осталось в мальчишке. Холодный воздух его освежит. Уже через полчаса его снова уложат в постель. Не спешите! Осторожнее! Чего я не понимаю, так это почему ты молчал, когда почувствовал недуг. Шире? У меня всегда бывали мигрени. Не думал, что они что-то значат. Я каждый вечер пил лимонный сок. Члены команды обязаны сообщать о любом недомогании. Я думал, что, похоронив 3 приятелей на биче, ты в этом убедился. Лимонный сок не панацея. И я не хотел расстраивать сэра Джона. Что ж, он оценит твою преданность посмертно.